Ось так зарядилися позитивною енергією з нашими дівчатами під час фізичних вправ. Ну а далі триває програма Новий день. І е, сьогодні в нас в студії ми говоримо на не на, на найменш важливі теми, ніж просто здоров'я, тому що здоров'я, наприклад, економічне в суспільстві, воно не менш. Важливе. І за здоров'ям економічним в суспільстві в нас наглядають спеціальні служби. І сьогодні мій гість саме представник такої служби. Отже, я рада вітати в нашій студії Володимира Володимировича Швеця. Доброго ранку. Доброго. Володимир Володимирович, у нас старший опер уповноважений, в особливо важливих справах управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю. Підполковник міліції. Отже, ще. Раз вітаю, дякую, що завітали до нас до студії. І е, сьогодні мова піде на тему е, досить таку важливу і актуальну, як я вважаю, наприклад. Тому що е, на слуху у всіх так, валюта, курс валюти. Е, нема людини, напевно, такої в суспільстві, яка про це не говорить, ну, окрім дітей хіба що. І е, тому. Сьогодні ми будемо говорити з вами про незаконні валютні операції. Так? Тому що, якщо щось робиться незаконно, значить це якось негативно впливає на те, що відбувається довкола. Правильно? Я розумію. Да. Отже, яким чином ці незаконні валютні операції можуть вплинути на. або курс валют, або те, что отбывается в суспільстві. Наскільки це глобально? Ну, как вы рано уже сказали, это очень актуальная на сегодня проблематика. Вы все видите, что делается с курсом, и не, не как бы одна из основных причин. Это в первую очередь спекуляция на вот этих моментах и, ну, как бы сказать простыми словами, паника среди населения. То есть, когда есть какие-то ограничения со стороны финансовых учреждений, банковских, люди бегут на рынки, начинают сдавать, продавать, прятать. Угу. И это, естественно, негативно отображается на всех этих моментах. И вот с целью стабилизации на финансовом рынке, для того, чтобы не допустить деятельности полулегальных, либо полностью нелегальных пунктов обмена валют, также для того, чтобы установить лиц, которые занимаются незаконной скупкой валюты, то бишь валютчики, всем известные. Министерством внутренних дел э, инициировано проведение мероприятий на документирование прекращения вот этих моментов. А какие вот именно мероприятия, если конкретно перечислять, сейчас проводятся именно в Николаевской области? Ну, Эти мероприятия проводятся не только в Николаевской области, а по всей Украине, ну и в том числе в Николаевской области. Ну, э, мы работаем в двух направлениях. Это, как я уже говорил, выявление нелегальных пунктов, полулегальных, проверка их, нарушений в работе этих учреждений. И второе направление, может даже основное, это документирование валютчиков, так называемых меня, ну или валютчиков. Документирование больше. это как? Это вы их легализируете или это вы просто <связываете> их записываете в черный список красной пасты? <связываете> да, это милицейский термин документирования. Документирование это значит документирование их деятельности для того, чтобы можно было потом предоставить это все в суде и принять а, то решение. Есть, проще сказать, это фиксация, фиксация, фиксация да, их деятельности дел, да. незаконной. Да. А каким образом можно задокументировать эту деятельность? Ну, я не хотел бы углубляться в формы и методы, скажем, документирования. Ну, да, ну документируется, как правило, сделка, э, валютчик-продавец э, э, или покупатель. И вторая сторона. Документируется сотрудниками милиции, изымаются денежные средства сделки, составляются административные материалы, которые направляются в дальнейшем в суд. А это получается, можно человеку предоставить обвинение только с его на горячем, как говорится, да? на контрольной закупке какой-то. Ну, да. Видите, какие я слова знаю? Почти уже ваш сотрудник. А взаимодействуете ли вы с другими органами и службами в данном направлении? Ну, как бы в этом направлении работаем не только мы, как служба внутренних дел, на это ориентированы все службы, там и участковые инспектора и так далее, но... Мы, конечно же, взаимодействуем, и в первую очередь необходимо нам взаимодействовать с Национальным банком, с представительством Национального банка в области, но на данный момент есть определенные проблемы, то есть законодательно не совсем урегулировано на участие сотрудников милиции и представителей Национального банка вот, в совместных проверках, допустим, пункта обмена валют. Но ну, этот вопрос сейчас решается на уровне нашего руководства. Мы выходим с инициативами к Национальному банку. И я думаю, в ближайшее время будем совместно привлекать сотрудников, специалистов Национального банка и будем а более, они? более глобально. А чем конкретно они могут вам помочь, вот, чтобы было понятно зрителям, к чему приведет это сотрудничество? Это приведет к тому, что будут выявляться нарушения в банковских там отделениях, которые осуществляют не стихийные там какие-то нелегальные, каких просто априори не может быть. А вот банковские отделения, то есть которые тоже могут спекулировать на курсы там занижать, завышать его и там различные то есть, опять же, тоже же панику, да? И опять же, да, все эти там удерживать какие-то ресурсы, там не пускать в оборот, там и то есть подобное. То есть в данном случае только взаимодействие с Национальным банком, это, возможно, потому есть, что мы как сами с экспертами. Вы можете милиции, оказывать влияние, вот когда были ситуации, да, там э, перестали банки то ли продавать валюту, да? Да, э, ну вы же вы видели, сами, наверное, вся Украина видела сюжет, когда... Председатель национального банка там, не смогла купить там, 200 долларов в uh -huh. Ну, вот это примерно такая же ситуация. Ну, это пока как бы планы, и все это надо урегулировать. И, ну, пока основное направление – это валютчики. А какая ответственность, какую ответственность несет ответственность... человек, который совершает незаконные операции? С ответственность за совершение данного вида операций, которые совершают валютчики, предусмотрена административным законодательством. Это статья 162 Кодекса Украины об административных правонарушениях, нарушение правил валютных операций. Э, предусматривает эта статья ответственность э, от 30 до 44 необлагаемых э, минимум доходов граждан. Ну, это сумма 748 гривен, скажем, максимальная санкция. Ну, как бы... А от? От 30. А, то есть первый раз попался, 30 гривен э, заплатил и дальше себе стоит Ну, торговать. это тоже как бы проблема, опять же, это не, не наша не наша вина в том, что законодательство недостаточно, скажем, жесткое в отношении. Впервые, если человек попадается, то впервые, как правило, суд даже применяет к нему предупреждение. Это тоже вид административного взыскания. То есть может быть предупреждение на второй раз штраф. Но ну, опять же, как вы понимаете, сумма штрафа этого ну, не остановит человека, который меняет валюту. А по вашему мнению, что должно быть, какое наказание или как должна быть поставлена работа с этими людьми, чтобы это было все-таки влияем, ну, так, вплывово, кто скажу? Ну, я думаю, самый действенный, самый действенный метод это ужесточение санкций. И, ну, может быть, не надо переводить в разряд уголовно наказуемого деяния, как это было там при Советском Союзе, когда за это там вплоть до высшей меры было. Я думаю, увеличение штрафа, при том кардинальное увеличение, для того, чтобы если человек один раз задокументировали, он уже больше не имел и желания, и возможности заниматься противоправными деянием. Ну, а вы можете как-то ну, не лично вы повлиять, а вообще об этом поднимается вопрос на уровне вашего? Ну, рода? поднимается. Этот вопрос поднимается на уровне там управления. Это все у нас есть департамент, министерство, которые тоже эти вопросы держат руку на пульсе. Ну, сейчас меняется все законодательство, то есть вносятся предложения. Я думаю, что ну, в будущем, логич, это логически, что в будущем, я думаю, будет изменена эта норма в сторону повышения санкций. И э, вот те мероприятия, какие, которые сейчас проводятся на данный момент, э, какие практические вот, результаты этих мероприятий уже имеются? Есть уже определенные результаты. У нас, значит, задокументировано 16 лиц, составлены административные материалы в отношении этих лиц. 10 материалов уже. Это по области? Это да, по области. Ну, в основном это город Николаев. И, значит, в отношении 10 лиц уже материалы находятся в суде. То есть, чтобы вы понимали, все денежные средства изымаются, составляются материалы, опрашиваются. Эти люди, все материалы направляются в суд. И, естественно, решение по этим принимает суд. Ну, вот с начала месяца там 10 этих административных материалов в судах. Пока решений нет. Ну, будут решения, будем уже говорить о том, каким образом суд это все пресекает. Также, кроме этого, кроме, кроме этих валютчиков, осуществлялись проверки пунктов обмена валюты. Выявлено 4, 4 пункта, где с нарушением они работают. И составлены соответствующие письма, направлены в представительство Национального банка в области. И они будут принимать уже свои меры реагирования по, по действующему а законодательству Национальный банк. Ну, вплоть от финансовых санкций, то есть там те же штрафы, но там уже более солидные суммы, до лишения лицензий, документов, то есть и прекращения таких пунктов. Обменов. А какие вот нарушения могут существовать в пунктах обмена? Какие вот нарушения выявлены вами? Какие виды нарушений? Ну, давайте упустим этот вопрос. Если можно. А, вы не хотите? Это, э, это не, военная, военная тайна? Да, это пока как бы, скажем так, э, тайна следствия. <связь> а, понятно. Ну, хорошо. Тайна Я думаю, простым понимаем? гражданам ну, пока нужно угу. об этом. А что еще необходимо для увеличения эффективности воскоренения такого явления, как незаконная валютная операция? Ну, я уже говорил об этом. То есть для того, чтобы искоренить этот, эту деятельность, в первую очередь должна быть ужесточена ответственность. То есть та ответственность сейчас есть. Прекрасно тот же самый человек понимает, что мизерный штраф этот его не испугает. Кроме того, Изымаются, когда средства денежные на месте, то есть, как правило, тот же самый э, тот же валютчик, он деньги, которые он заработал там, в течение дня, он не держит их при себе, документируется там, сделка конкретно, изымается только сумма той сделки. Ну, те сделки, которые нами задокументированы, там, вернусь к этому вопросу предыдущему о результатах, э, значит, э, уже там, за эти 15 дней изъято вот, на месте этих сделок более 80 тысяч гривен. Самая крупная сделка это 1000 долларов. То есть валютчик. А что вот грозит человеку, который решил заключить сделку, ну, пойти на совершить сделку, совершить сделку с валютчиком. Простому гражданину. Простому что? гражданину грозит такая же ответственность, как и валютчику То есть статья 162 распространяется и на валютчика, и на этого человека, поскольку он тоже совершил незаконные валютные операции. Тот же а... самый штраф. То же самое в отношении него материалы рассматриваются судом. А вот объясните мне, почему человеку выгони или это выгони, почему люди идут на незаконную сделку с валютчиком, они а идут в банк? Чем ну, это объясняется? Ну, психология человека нашего. Может где-то там на копейки какие-то выше курс. Может действительно там какие-то ограничения там банке там по поводу продажи государства там может вести. Ну, только в менталитете наших людей, что проще, быстрее, там, плюс там, до этого были моменты, что там только с паспортом надо идти и тому подобное банковское дело. Спасибо вам огромное за информацию, за работу, за то, что пришли к нам в гости. Я желаю, чтобы у вас было поменьше работы, в том плане, что значит, было бы меньше этих незаконных операций, и мы пришли к какой-то цивильной форме работы с валютными э, денежными средствами? Ну, это все отображение как бы, экономической ситуации в стране. То есть, насколько будет здорова экономика, насколько будет здорова финансовая сфера, эти явления будут уходить сами собой. Спасибо еще раз, что Вы Були у нас в гостях. Я думаю, що це не последняя наша встреча. І я нагадую, що в нас в гостях був старший опер уповноважений в особливо важливих справах управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю, підполковник міліції Володимир, Володимир Володимирович Швець.